Миша! Раз, любезный мой товарищ, ты Кирилл, я Кирилл, ты зачем моей сударушке подол заворотил? Мужик, чей медведь-то? Лесной. Не мой чай. Тише. А зачем ты ему на гармошке играл? Со страху. Шел-то я на свадьбу в деревню Клюквинку. А надо-ка ты, ведмедь. Я с перепугу растянул гармонь. Худнул по басисте. Мишка встал. Я перестал играть, он ко мне идет. Вот. Я опять ему заиграл. Слушает скотина. Но вроде как нравится ему. Ну да. Музыка, сукину, зверю. К душе, значит. Вот так я ему всю ночь и проиграл вместо свадьбы лешему. Под утро приближаться стал. Проголодался окаянный. Ну, а ты? Так на матерные частушки перешел. Я смотрели же. Здесь дамы. Ах ты,